идем на взлет. Мы едем сегодня вот со Степаненком в поезде, в дизель-поезде с получением Черкасы-Шевченко. Посмотрите, какой дизель-поезд. Вот. Идем на взлет с Черкас. Взлетаем прям, просто можно сказать. Поезд приблизительно идет 45 минут. Отправляется со станции Черкасы 8 часов 30 минут. Прибывает в станцию Шевченко 9 часов 15 минут.